Тебе, девка, жить будет у меня легко. Не сколько работать, сколько отдыхать будешь. Утром встанешь, как подобать, до свету. Избу вымоешь, двор уберешь, корову подоишь, на баскотину выпустишь и хлев приберешь. И спи, отдыхай. В поле поработаешь, аль в огороде попоешь. А коль зимой за дровами, аль за сеном съездишь, и спи, отдыхай. Обед сваришь, пироги напечешь. А мы с матушкой обедать сядем, а ты спи, отдыхай. После обеда посуду вымоешь, избу приберешь, и спи, отдыхай. Коль время по ягоды подходит, в лес пойдешь, грибов соберешь, ягод там всяких. А ли матушка в город пошлет, так сбегаешь. Да город другой подать, и 8 верст не будет. А потом спи, отдыхай. Из города прибежишь, самовар поставишь. Мы с матушкой чай станем пить, а ты спи, отдыхай. Вечером корову встретишь, подоешь, корм задашь. И спи, отдыхай. Ужин сваришь, мы с матушкой съедим, а ты спи, отдыхай. Воды наносишь, дрова наколешь, эго к завтраку. И спи, отдыхай. Постели наладишь, нас с матушкой спать уложишь. А ты, девка, день диской-то проспишь, проотдыхаешь. Зачем тебе ночью спать? Ночью подкёшь, повышиваешь, пошьёшь и опять. Спи, отдыхай. Да, ведь, девка, не даром. Деньги платить буду. Каждый год по рублю. Сама подумай. 100 годов, 100 рублев. Богатенькой станешь.